А я который день подряд курю сишки, что ребят. Ну они походу спят, буду дальше залипать. Мы сидим и смотрим фильм, не хватает сил. Я походу тебя полюбил. Я бы так хотел, чтобы ты осталась, но ты сильно плачешь, со мной прощаясь. Я даже не знаю, что нужно сделать, чтобы наши души вместе сгорели. Мама, расскажи, где же справедливость? Likey